И веточка сухая, вот такая. Отбойнички, сейчас посмотрим, как мы это сделаем. Вот отбойнички так замонтировали. Теперь вот это... Попало, то и схватил, жизнь такая. Ломаем. И вот Что сюда. под руку попало, то и... Вот ломаем. Вот и посмотрим, за сколько у нас чайничек кипятит. Все, угли будут икшать, давать сильно жар. Вы знаете, когда делаете шашлыки, большая температура. А эта штука, чтобы они играли, угли. Искусство делать огонь и кипятить чай, видите. Все. Там у нас надья, тут поставлено тоже отбойник, вот этот нагоревший. Видим обгарок, который остается от надьи. Вот. И тут два тоже таких экрана. Там, значит, везде угли и маленькие сухие веточки. Они вот берутся вот сейчас вот такие вот с дерева вот отсюда и вот отсюда. Сейчас покажу вам. Вот эти веточки, вот видите, сухонькие. Вот все сделано четко, правильно. Буратино от сахара упал, что его сожгут. Делаем крышку под чайник. Вот и посмотрите, какой там жар. Крышка под чайник готова. Вот. Все. Крупновато маленько. Маленько. Убрать это. Ну топориком обтешим и будет крышечка под чайник. Вот крышечка готова. Быстренькая. Умеючи с пилой, с двухручкой или с такой пилой. Сделали. И чай уже с березы, естественно. Березовая. А ты думал с елки, что ли? Чтобы смола туда попадала? Нет. Сам аж затушил, все закипел, видите. И сам себя потушил. Видите, как все удобненько, хорошо, быстренько и четко. Все разбираем это дело. Так. Так. До следующего раза. Да. И ручка горячая. Думал, не горячая. Вот все. Вот экранчики. Сделали свое дело. Вот видите, как они выглядят. Вот так вот. Все готово. Чага. Собрали вот. Добавляем ее туда. Чага. Вот. Котелочек обязательно. Чтобы иммунитет повысить. Добавляем чаги. Ловится на мышь. Мышь тоже видите. Да, кабан. Вообще! За 3 минуты. Туела. О, уха у нас. Суп. Не суп, а этот ела. Мышь. Ну а кто? О, уха подогревается.